Всем привет! Съездили, когда были в Карелию, короче, проезжали. Там продавался вот такой сироп. Ну, просто вся Карелия, она для туристов, там, по идее, ничего больше не делают. Вот, и там продаются всякие, что в лесу собрали. Это сироп карельский от кашля из шишек. Не знаю, почему он от кашля. Ну, вот такая, короче, маленькая баночка с такой вот наклеечкой. Ну, сироп сладкий. Изготовлен, упакован, смотрю, на упаковке. Короче, какой-то ИПшник делает дома. В общем, открываем. Ну, пахнет вот как шишковое варенье. Шишковым. Такое довольно-таки сравнительно жидкое, похоже чем-то на... Ну, кстати, да, сироп, вроде сироп. Ну, прикольненький выглядит. Смотрите, вот как он переливается. Не знаю, там шишки, наверное, перемолоты, что ли, или как так получено, что сироп из шишек. Ну, давайте пробовать. Ну, короче, как шишковое варенье, наверное, шишки перемолоты. Ну, я ел шишковое варенье, у меня от него мурашки бегали по коже, у меня до сих пор тело запомнило вот этот запах, вот этот вкус шишек. Ну, я к ним просто не привык кушать шишки, и для меня шишки кушать это немножко дико. Вот, но здесь такое же, очень похоже на шишковое желе. Вот когда вот, знаете, шишковое варенье, если шишки оттуда вытащить, останется вот это желе, то получается такое же по вкусу. Ну, то есть, ну, само по себе хорошее. Сахара не так много добавлено, ну, вкусненько. Мне кажется, если вы реально любите шишковое варенье, то, ну, такой сироп бы идеально зашел, это было бы хорошо. Но так как я не люблю, поэтому я буду ставить свою оценку, потому что, ну, для меня это немножко, ну, дико кушать шишки. Вот. И помогает ли он от кашля, не помогает? Может, помогает из-за того, что там это сосна, из-за сосновых этих испарений. Может, нет. Не знаю, это уже, ну, написано от кашля, карельский. Вот. Ну, по баллам что я поставил? Я по баллам поставил 6 баллов, потому что, ну, кушать иногда можно, пару ложек съесть, когда вам там с кофе, с чаем поесть нечего. Ну, 6 баллов из 10. Ну, я бы смог еще поесть. Но чтобы есть это на постоянке, чтобы, ну, влюбиться в этот вкус, для меня нет. Ну, я не могу поставить, поэтому десятку, не могу девятку, ну, такие нормальные баллы. Ну, чистая шестерка. Ну, 6 баллов. Купить один раз там можно попробовать, ну и не больше, чем один раз. Ну, вот что я думаю вот о шишковом сиропе. Сироп, джеме. Спасибо вам за просмотр. Подпишитесь на канал, поставьте палец вверх. Пока-пока.